Международный проект у галине на новокольного осяродия закончил свою работу у Беларуси. Поглядеть, что сделано, и рассказать про кончатковые выники проекта, с ГТМ этой приехал у Брестской в Брестскую область наместник министра природных ресурсов и оховы новокольного осяродия Игорь Качановский. С подробностями наши корреспонденты. Пресс-тур так назвали свою рабочую поездку по нескольких районах в области, представники Министерства природных ресурсов, Вехова Новокольного Сяродзе Беларуси и журналисты специализованных проводоховных выданий. Кобринский район один из регионов, где международный проект отпрацовал, я кажусь, на усе 100%. С допомогой этого финансования удалось вырашить проблемы с удализацией твердых бытовых отходов и побудовать в другие республики Пасте Бреста, смедсиперопроцовший завод, только трошки меньше по померах. Основной же метод проекта проан является нарушение потенциала Беларуси о стратегическом планировании и управлении уголени, охованого окольного осеродзе и экологичной информации. Здесь работал проект, который связан с сортировкой коммунальных отходов, то есть реализация в части раздельного сбора отходов. Ведь самое главное, наверное, не тогда, когда проект реализуется, а он как бы дает старт. А дальше уже проект закончился, завершил свою работу. А что на сегодняшний день? То есть получила ли идея проекта воплощение в будущем? И вот на примере предприятия Кобринского ЖКХ, мы это сегодня покажем и увидим. Одним из пунктов программы ПРОАН у горения аховы новокольного осяродзя было и так званых зеленых школ. Только у Брестской области за этот 50 учебных установок. Проект очень нужный, важный, очень интересный потому что он привлекает внимание детей для того, чтобы сохранить нашу природу. То, что нам досталось от наших предков, то, что мы имеем сейчас, нам нужно сохранить и донести до будущих поколений. Международный проект, и на протяжении трех годов працевал в Беларуси, на думку керавництва Министерства природных ресурсов и охоты новокольного Сяродзя, принес только станочные выники. Его реализация шла у супрацовництве со шматликими международными и национальными организациями. Республика Беларусь присоединилась к 20 четырем природоохранным конвенциям и протоколам к этим конвенциям реализуется 11 проектов международной технической помощи по различным направлениям. Только за прошлый год было освоено 4,3 миллионов долларов. Хочу к сравнению сказать, что объем привлеченных средств для решения природоохранных вопросов практически в 40 раз превышает ту сумму средств, в которых Республика Беларусь вно вносит секретариат данных природоохранных конвенций. Что ж тычется проектов про АНУ Беларуси, то один закончился, другие начинается. На чарзе реализация нового под названием «Зеленая экономика». Юрий Печур, грана Акопян, областные новины, Кобринский район.